Чтобы вот так вот в пачке выйти танцевать принцессу, надо немножко подождать. И никаких больше выступлений в серьезных женских вариациях прима-балерин. Это не значит, что это плохо. У нас такая профессия ужасная. Ужасен только ты в этой профессии. Все. Это Колина такая манера. Если Коля начинает это говорить, уже знай, что у него есть свой замысел. Я тебя приглашаю прийти на просмотр и пойти учиться. Он собирает все самые вкусные ягоды в свою Академию Вагановой. Это моя мечта поступить туда. Welcome. «Синяя птица» помогает взлететь. В воскресенье в 18:50 на канале «Россия».